Официально признать я должен, очевидно, не прав я был, говоря, что Грудинин не сможет седовласый свой срезать пыл. А он сбрил, и слезы не упало, непреложной исполнил обет, даже стыдно маленько стало, что хвальбы в моей рифме нет. Эти выборы он не признал, но зато среди других кандидатов он единственный, кто сдержал обещание нам, ребята. Пусть не все, но еще не вечер, раз 100 лет и палка стреляет, будет Павел в деле замечен, где кому-то он помогает. Пусть он с усиков начал, с малого, завтра больше покажет нам, например, отрастит их заново, без нитратов вырастет, сам. Вам бы всем поучиться старанию у Грудинина Павла Николаевича, как сбываться должны обещания, что давались народу давеча.